Щосуботи, зранку до Габріели Масанги завітають селебритіс. Кави попити. Чим вони живуть, що їх тішить і що бентежить. Невимушені розмови про життя. Щосуботи. Кава з молоком. З Габріелою Масангою. Слухай на радіо Київ 98 fm Дивись на ютуб-каналі Київ -ФМ». Вітаю усіх зі студії Київ ФМ. Це програма Кава з молоком. І сьогодні у мене в гостях ресторатор, телеведучий і неймовірний красень Даніель Салем. Ладно. Привіт! Привет, привет. Вітаю тебе! Вітаю. Як твої справи? А, дуже круто. Я знаю, що ти приїхав з Одеси до нас на передачу і також дуже часто буваєш в Києві по роботі. Ти ще не переїхав в Київ жити? Ні. Ні, мені дуже подобається в Одесі, і мені подобається дорога, з Одеси в Київ. Це так. Ну, дорога хороша, це таке гамарка. Пригода. пригода. Я знаю, що народившись в Одесі, ти виріс в Бейруті, а потім знову повернувся в Україну. Чому? А, так, буду розмовляти російською. Давай. Ну, в тебе дуже класна українська дяко, мова. Дяко. Це дуже важко розмовляти, коли я хочу щось сказати від себе. Uh, и я начинаю думать я в 19 лет вернулся в Одессу и потому что я хотел стать врачом посчитав сколько у меня денег под подушкой осталось я понял что мне хватит на 10 лет медицинского института в одессе о да я поступил медицинский а взагали заахкуум просибал врачом Так uh, ровно, ну якщо читати офіційно, то ровно год. Якщо не то я начал работать фельдшером ще з третього курсу. І uh -huh. на моєму счету 246 операцій, із них 86 uh -huh. по спеціальності. А спеціальність ще раз скажи. Це uh, офтальмологія. Хірург офтальмолог, мікрохірургія. Слухай, круто. Да. Розкажи, яке е, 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 е е було твоє дитинство в Бейруті? Адже більше часу ти провів там. но вообще мы по всему миру пожили э, благодаря папиной работе он инженер э, в европу в европе очень много жил но в Брути это была такая жизнь если Даник вернулся домой живой то слава богу думал, что до своих 18 даже наверное до 16 учитывая э, в скольких передрягах я бывал но Кожен раз я возвращался, мама со слезами слізами я клянусь, Ну вот буквально мама со слізами мене встречала дома і в слава Богу, ти жив. Я знаю, що ти е служив в армії. Да. Якщо це не таємниця, а в яких військах? Я был в, в чорних біретах, е служила. Ти сам захотів? Ну, да, я так скажу, Часто в Бейруте. было обов'язково. Бы в... Нет, нет, в... ну, вообще, это обязательно, но учитывая, что был один ребенок в семье, я имел право отказаться. Но для меня просто чтобы вы понимали, что такое, что такое военный в Бейруте, это не просто звание, это не просто форма, это такой, э, такое количество уважения. От себя самого и от людей, это очень важно. Это очень. Что да, самому? да? Да. Ну, Но не то, что это на настолько уважают и настолько для нас патриотично было служить в армии, что я помню, наверное, с детства прямо мечтал: мы, когда видим человека в военной форме, в берете. Не важно, це зелений бірт, красний біліт, чорний ну, Люди прям вставали і давали почот. Діти з такими глазами смотрели на воєнного. Я завжди хотел бути военным. Ну це правда, тому що я ось пам'ятаю, коли мій дядя служив в армії, то ще я була мала. То в ті часи я пам'ятаю, що чоловіки, які йшли в армію, це ого, це справжній да, чоловік. Да, да. Зараз трішки все не так, але знову. Країна наша до цього повертається. Я знаю, ти дуже класно виглядаєш. Я думала, ти прийдеш більше, буде видно в тебе руки, і люди побачать глядачі, слухачі звичайно не побачать тату. В тебе дуже багато тату. Скільки їх в тебе? Uh, я закінчив їх рахувати на тринадцять. Ого, тринадцять! Вони щось означають для тебе, чи це просто малюнки? А кожна по-моєму, немає ні єдиної тутуровки, яка що то не обозначає. Кожна має свою історію, uh, кожна має своє значення, і навіть як ми говоримо на нашому язике, татую навіть Партак має значення. А uh, першу тату, uh, да, що конечно. вона для тебе значила? Она она очень крутая тем, что, во-первых, ее нарисовала моя жена, mm. сама от руки, и она обозначает патриотизм, она посвященная Ливану. М -м Поэтому она для меня очень важная, э вот, Плюс она связана и с, Укра... и с Украиной, и с Бейрутом. э Это две мои родные страны, два дома, которые, не... которые являются неотъемлемой моей частью и институтом имени меня. Ну, я знаю, что в тебе навіть був салон а, по тату. Мой первый так, розкажи. бар, да, мой первый. Я вообще всегда, когда мечтал открыть бар, я считал, что он должен быть с какой-то особенностью. Наверное, как и каждый человек, кто создает бары. И я создал первый вообще в Украине бар с тату... с тату салоном. Это было очень рискованно. Я... Первый в Украине. Ну, не было ни единого такого Водися. бара статуировки в Украине. Не было ни единого бара с татуировочным салоном ага. внутри. Это был первый. Ну, я, я до того, что он же был в Одессе, правильно? Да. да, да. Так. Uh -huh. Uh -huh. И я только потом понял, чем это опасно, потому что первую же неделю открытия бара к нам приходили родители детей с, до с дочкой, у которой на руке было написано 067, номер телефона Максим Барман. Mm -hmm. И он говорил, смотрите, а мы ему говорим, что это татушка, мы ее никак не можем стереть. И мы получали просто такой хейт постоянный, но в этом-то и фишка, наверное. Ну, вот, это питься тип... и добить татушку. Классно! бар барщина працюет до сих пор, уже за это. Да, он работает, я его продал в какой-то определенный момент, чтобы дальше расти, найти партнеров и дальше разрастаться в барной индустрии. Ось саме про гарну індустрію, але ресторанну ти ресторатор а, і маєш ресторани в Україні. Скільки в тебе їх в Одесі? Чотири. Чотири ресторани. А да. чому саме ресторанний бізнес? Он не близок по духу. Во-первых, я всю жизнь працював в сервісній індустрії: в це чистить обувь, продавати газети, офіциантам на кухні, відкривати двері в отелі. То есть для меня это все очень понятно, и я это знаю изнутри, так как никто. И я в... в такой сфере, когда работаешь, ты всегда мечтаешь о своем. Поэтому, когда работаешь в этой индустрии, ты всегда задумываешься о том, вот когда-нибудь. Я просто помню, как мы выходили из кухни, уставшие, и переходил с одной работы на другую работу в бар, в ночь под утро. Uh -huh. Дальше на учебу, и ты такой, Ох, открою я как-нибудь свой бар uh -huh. и, не, и буду сам себя командовать. И плюс на меня повлиял когда-то фильм о Коктейли с Томом Крузом. Я думаю, что многие его смотрели. Это очень классный фильм. И с тех пор я тогда мечтал открыть свое место. И uh -huh. для меня, как для человека, который очень упертый, эгоистичный, редко кого слушаю. Я, когда приехал в Одессу в 19 лет, я вообще не знал языка. Я не был носителем, и за три года я его выучил. Потому что я себе сказал: Так, если я хочу здесь жить и развиваться, значит, мне нужно будет выучить язык. Я выучил язык, избавился от акцента, чтобы чтобы быть своим. Ой, еще выучил украинскую мову. Так. От... Я, от... Ну, пока еще рик. я... Вот как тобе совдалось? Э, я просто э, упертый. ну давай так если мне что-то нужно дай что нужно, нужно это получить я думаю что ни у кого не никогда неяв появляется мысли о боже мой я хочу эти эту машину либо я хочу эти туфельки и какие-то проблемы перед тобой становятся ты их получаешь просто это маленькая цель всегда нужно мыслить глобальный и относиться к ней как к маленькой цекле и все. Слухай, ну, а, ти приїхав, відкрив один бізнес, відкрив, продав його, потім відкрив ресторани. І в Одесі вже скільки ресторанів? Ти сказав? Чотирь. Чотири ресторани. А, ти готувати любиш сам? Так, звісно. Кожне ранку. Якщо я в Одесі, то я готовлю однозначно. Яка твоя улюблена страва? Ну, я люблю готовить плов. Uh, жарко я люблю готовить. Я люблю готовить борщ, потому что я очень люблю борщ. Это одно из моих самых любимых блюд. Uh, конечно же, сейчас. Слухай, твои дружини, <говорит> я, звичайно, повезло, тому что мій человек деле... ничего не готувати. Він каже, я краще замовлю. На самом деле повезло больше дочки, потому что жена просыпается чуть позже. Она не любит сразу завтракать. Она... Главное, чтобы я ей принес лата, или флат-вайт. Вот это mm -hmm. для нее самое главное. Повезло больше дочки, которая любит Просыпаться вместе со мной очень рано и ждет, когда я приготовлю завтрак, потому что это значит, что мы включаем телек, либо музыку. И это какое-то такое для нее как разнообразие перед перед школой, либо раньше перед садиком. И сейчас я ей готовлю омлет из белков mm -hmm. с крабовым мясом внутри сверху с авокадой. Она очень любит авокадо, как ни странно, для детей вообще она любит брокколи и авокадо. Хотя дети в этом возрасте больше любят печенье и хлопья. Вот. А, я знаю, що коли ти ще жив в Беруті, а, в одному з інтерв'ю ти сказав, що дуже рано е, пішов працювати. Вісім років, так. Да. Вісім років? Угу. Що за робота була? Я чистив обувь на площі. Це була моя найбільша робота. Вот я до сих пор вспоминаю, мы сегодня, когда снимали «Зерковый шлях», мы обсуждали мою роботу. и мы обсуждали тот факт, что, будучи подростком, я иногда зарабатывал больше, чем взрослый Чем, я взрослий реально так. Классно так. слухає і а, ти зараз це говориш знаєш з такою гордістю і була машина времні вернулсяся би і сказав молодец молодй. Да ну, молодець. А як ти потрапив на телебачення? Ой, це історія. Чи... історія на мільйон. Впер... Шоу бізнес. Ну, ти зараз на всіх таблох тебе? Ти зірка, тебе люблять, українці. Ну, чому ні? Ну, слухай, що не відкрити таблої, то Данієль целем є скрізь. В кожній програмі, в кожній передачі. Я сподіваюся, мама там зможе зверху і гордиться, тому що чаще всього для мене для них. Для родителей такое именно доказать. Uh, как я попал в шоу-бизнес? Это история на миллион. Это было в Одессе. Был тогда такой, существовал тогда канал телеканал ОК. Uh -huh. Местный телеканал, очень прогрессирующий. И мне товарищ сказал: Слушай, Дань, ты, ты же хотел всегда на телек, у меня сестра-брат работает там координатором. И она сказала, что идет кастинг, ищут молодого человека парня, который будет ходить по клубам по заведениям и спрашивать, типа, как дела, и как вы попали на эту вечеринку и так далее. Я думаю, класс, я буду, конечно. Тогда я еще говорил с акцентом. Об украинском даже речи не было, потому что, ну, я даже я только выучил русский язык и думаю, так, фух, могу стать ведущим. Это тільки потім закон, так, да, і вся, вся ситуація. деле я благодарен этой ситуації, тому що, во-первых, я ще один выучил. вивчив. Мало того, що український красивий, він мелодичный. Ну, за рік, ти кажеш, вивчив це дуже, дуже швидко и молодець. Ну, так. і молодець. Ще не до кінця, але, але... я це зроблю. Давай. А, давай, давай, може, перейдемо на українську слухай. Ну, ну круто. давай спробуємо. І я прийшов на цей кастинг, і там сидять. 50 uh, таких же uh, мальчуганов, як я. Uh, всі такі крити uh, з бумагою. Да, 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 такі. І я бачу, що в мене ніяких шансів. Ніяких. І я такий. Два окуляри. І зараз я в лінзах, uh, тому що я дуже багато бачу. Uh, офтальмолог. І я такий, друзі, привіт. Всі, всі всі повернулись до мене. Такі мене звуть Едгар, і у мене дуже погана новина для вас. Е, я вибачаюсь, але ми already знайшли е, телев, тел, телеведучого до цієї програми. Вибачте, я вам не сказав, я кастинг менеджер і Це вони такі, ти так зробив? Та, і вони такі: та ну почали лаятись там. Я такий, вибачте, вибачте, але, ну, але у нас дуже багато проектів зараз, і ми обов'язково вас всіх вам подзвонимо. Круто! Вообще. І вони всі пішли. І, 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 вийшов, і вийшов на той момент Дмитрий Шпинарев, учасник КВН, mm -hmm. був генеральним продюсером телеканалу. І він такий, а ти хто? Я такий. Даніель. А, той який Салем? Я такий. Так. Я такий, ну і дом. А де всі? Нікого не було. Я клянусь, що все було, як я говорю. Круто, взагалі круто. Може хтось скаже, це... зав завдя и Не ну ты завоеева свое местопит солнцеца кто скажетет но я считаю что э, во время во, во, в войне любые любые методы хороши яник я никого не не обакрал никого не убил никого не обидел я просто по Победил. Mm. <laughs> <И все. laughs> Пам'ятаєш свою. Э, Самая была, да, первая программа, що ты ходил по. И да, мы снимали в, в клубе Ибица, тогда был секс мишн какой-то. Я ходил, и я такой кайф помню, получил. Такой драйв. Я, я вспотел от страха. Мені оператор говорит: иди выпей. Я выпил две рюмки водки, думаю, так, я готов. <laughs> но я так волновался, но я помню, какой это был невероятный кайф. Реально, я, я думаю, что каждый телеведущий. Э, понимает, какой же это кайф. Это я не знаю, как впервые попробовать сникерс или ещё что-то. Ну, ну я короче, знаю, что это, да, да, ты понимаешь меня. Когда вот оно включили, работаем там и адреналин а, і разгон, і страшно, и боє... кайфуешь, и да, ух, да, супер да, это, так. Это каламбур эмоций, на самом деле. А про свою дружину Марію ти в багатьох інтерв'ю дуже класно, тепло відгукуєшся. Як а, дружина твоя муза поставилася до того, що ти пішов в шоу-бізнес? Ну, оче бачила, що... Що <свісно> но. Ну, я б так не сказала. Потім... Очі ще тоді не бачила, що брали, ти ж був <свісно> в <іншій> галузі. Галусе. <свісно> ну, вона завжди знала, що я добиваюсь того, чого хочу. Я ж її як то добився, тому що, хоча ми друг другу не дуже нравились. А, она знала, что я хотел быть в телеке всегда. І, я думаю, что она даже не удивилась, <свісно> что я это сделал. Mm, Нарм, нормально, нормально реагирует. Ну, принимаете кесть. Okay. В этом дамерна фишка друзей партнеров э, в уже таком... разом з кілька років. С 17 по моему или 16. это mm -hmm. так. Ну, Зараз, напевно, шанувальників в тебе з'явилося набагато більше. Ти в багатьох телевізійних проєктах, і танці зірками, і а, голос країни прийма... при... Ой, ну, приймав було... участь. Це було все два години тому. Що... А от саме, як потрапив в Київ, в київський шоу-бізнес. Однажды мені писали з нового каналу, і я не виділа нигде, ні ни в Інстаграмі, ні в Фейсбуці, и написали моей жене. Сказали, что вот мы пытаемся дозвониться вашему мужу, дописаться ему. Он. Не... Маша мне говорит: обрати внимание. Это кастинг-менеджер был, говорит: Здравствуйте, мы вам хотим предложить. Вот, наберите меня. Я звоню. Здравствуйте, привет! Вот у нас есть такой проект. Мы хотим вас попробовать откастинговать. Там надо будет уехать за границу. Я говорю: куда? Он говорит, мы еще не знаем, «Когда быть. Сможете сегодня? Я в Одессе. Я говорю, я смотрю на время. Я помню, это было по час дня. Я говорю, можно я буду в 4? Они такие, да, конечно, без проблем. Прав... Я сажу... сажусь в тачку, еду в... Просто беру рюкзак, сажусь в тачку, еду в Киев, приезжаю. У четверти ты вже був на студії? А, да, да, да. Я быстренько ехал. Задачи не было, не было камер, штраф, штрафы никто не выписывал. А, с, говорят: Так: смотри, ты, ты знаешь такой тракт? Я говорю, нет, я говорю, так, хорошо. А, вот ухо, дают мне ухо. Ты там будешь слышать продюсера и режиссера. Я говорю, окей. Вот пара, смотри, задача: раскрыть правду, что у них в отношениях, если девушка заплачет, вообще будет класс. Я такой, э, окей. Захожу, садимся. Привет, я ведущий Даниль, бла-бла-бла. И тут ровно через 6 минут. Я понимаю, что он ей изменяет, я это говорю, вывожу его на чистую воду, она начинает реветь, и мне режиссер говорит, так подожди, стой, верни, они должны, они, они должны в передачу быть, верни ее, и я возвращаю ее, потом плачет он, и, короче, и я слышу в ухо, продюсер э, говорит, так, загранпаспорт у тебя есть? Я говорю, да, да. Ти їдеш в Тала на 4 місяці. Я говорю, супер! Круто Звоню жінки і говорю: так, я в автомат на 4 місяці, а у нас только ребенок родился. І ну, ще дружина. Да, сказала круто, молодець. Да. У вас зростає маленька донечка, вже 6 років. Ми говорили да, перед да, ефіром. Да, да. А, я знаю, що ти мрієш про велику родину, тому що в тебе в, в Лівані велика родина. Розкажи. Ну, вообще было бы хорошо пять детей иметь. Это было бы классно. Дружина, погоджується? Ей, Эй, кто я будет спрашивать? Да. Шучу, шучу. Um, ну, все обсуждается. Um, если Бог даст еще, я буду очень рад. Если нет, я настолько люблю свою дочь. Uh, я даже честно не представлял, что можно что-то так любить. Уже не говоря о Но ком. -то. Це наші діти, да, звичайно. Я я сейчас говорю, у меня прям Мурашки. Мурашки. Ну, и очень люблю ее. Прям вот люблю. Ну, і донька и донька схожа на тебе. Спасибо. Дуже ну, схожа. я да, я надеюсь, что она будет потрастать и будет похожа на маму, потому что Маша очень красивая. Поэтому вот, она очень женственная, грациозная. Для меня в девушке это очень важно. Угу. Вот. Но. Не мають нікого значення, тому що все одно ніколи не жениться, я не підпущу ні одного мальчика. Та ладно, одружишся, тільки ти можливо будеш їй показувати, на кому одружуватися, на кому ні. Тот, то виживіт. Ну так. Да. Я знаю, що ти жив в Марокко. а в яких країнах ти ще жив? А, ой, ну, во всіх арабських странах. А чому саме? А ми путешествували, ми продавались дяді і тапочки і джинси. тапочки резиновые, джинсы Levi's, подделка. Mm -hmm. Ну как подделка, мы потом узнали, что в Тунисе есть официальная компания, мы оттуда их покупали, продавали по всему арабскому полуострову. Это было удобно, быстрые деньги, хорошие деньги. Плюс я благодаря этому научился торговаться, понимать цену деньгам, цену товара, цену сложности добывания денег, да, там, давайте их называть сокровищ, этим бумажкам или монеткам. Поэтому как-то так. І угу. потім уехал по Європі в куролісію работать официантом, барменом, метродателем. Вот, как то так. Классно. Я завжди всегда, я всегда смотрел на це як на приключення, поэтому мені було несложно. Я сьогодні вранці, коли відкрила твій інстаграм, а я знаю, що в батьків в тебе вже немає, угу. але в тебе лишився дідусь, який да, живе в Одесі. Да, мой супергерой. Розкажи про нього. Він в тебе. Науковец? Да, он э, доцент, он э, был преподавателем в строительном э, институте, председатель правкома. То есть, для меня он э, такой. Он очень маленький сейчас размером, но он для меня такой огромный, э, просто он величезный человек. Винз э, побудовал человек. Он проектировал. проектировал. То есть, э, перед тем, как строить Тещин мост, его спросили: то есть, он должен был посчитать. денег в денежном формате сколько это будет uh -huh. выходить и по жизнедеятельности то есть сколько он проживет этот мост и он сказал что металл металл будет дешевле и продержится намного дольше потому что как минимум специальной покраской и за ним следить намного будет легче uh -huh. и благодаря моему дедули они вот построили вот таким как он есть я где долю з сансаныч сансаныч сансанович у приветвид передавай вида габрилы а а Даня Тобі вже 37 років ти. О, зачем? Ви це сказали? Дані, тобі вже 45, я 45 років. ти вже Ні, ну, Нет. Я, Тут треба. Я хотіла сказати, що а, в своєму віці ти дуже багато чого добився: і бізнес, і телебачення, і. Е... Помандрував по країнам, теж тільки що ти мені розказав, що пробував робити там також свій бізнес. Є якісь мрії твої, які а, ти ще хочеш здійснити для себе? А вже ж. Цілі? <світ> <світ> Я однозначно хочу попасть в масштабне, масштабне кіно. Я хочу отримати Оскар. Я хочу попасть на Netflix. Я хочу построить. Есть еще один бизнес-план. Он связанный с реста... в ресторанном формате. Я однозначно хочу его построить, и я это сделаю. Еще? Ну, и пока не буду рассказывать, потому что кто-то услышит и украдет эту идею, и сделает раньше, чем я. Ладно, так бы не говорите. Да, но я приглашу обязательно на открытие. Что еще? Я однозначно хочу, чтобы. дочка была счастливой. И я хочу, чтобы я был счастливым, хочу, чтобы жена была счастлива, хочу, чтобы все вокруг меня были счастливыми. Это цель однозначно, потому что если так будет, это будет говорить о том, что я буду в хорошем гормональном э, состоянии, то есть в, в, о, не в, гормональном, в гармоничном состоянии, в гормональном состоянии. В гармонии с самим собой. Если все вокруг будут счастливы, я буду счастливым, значит, все хорошо. Вот Но сейчас цель стоит, я хочу развиваться в шоу-бизнесе очень сильно. А ты ще не снимался в фильмах? Снимался, я снимался в, в, в сериалах, еще снимаю в сериалах, и меня зовут сериалах. А, то кто ты еще хочешь, на Netflix да, зніматися да, в, в Голливуде? Я хочу однозначно стать. Как это правильно сказать? Я хочу. Завоевать своє место как телеведущий в Україні. Я хочу завоевать своє место как актер в Україні. Я однозначно хочу развиваться только в Україні и бути приглашенным українським актером в американское кино. Чтобы говорили, типа, откуда Вон, он. Из України, а кто тобі без украинских ведущих подобається? Ведущих? Да. Чоловіків. Ох, oh, uh, ну, я, кого ты вважаєш, я в от uh, Юрия Горбнова. Я так и знала, я что в ты скажешь. Я не могу от него. Uh, ну, я объясню почему. Потому что то, как он владеет uh -huh. ситуацией, мне кажется, никто этого не делает. Класс. Второй мой самый любимый ведущий это, конечно же, Владимир Остапчук. Я считаю, что он гениальнейший ведущий. Невероятним чувством юмора. Я йому передаю огромний привіт. Очень крутой. А, вот. Із актеров однозначно Тарас Цимбалюк. Просто я його я фанат. Окей, тоді я їх і запрошу до себе на ефір. Да. Я тобі дякую, що ти прийшов до нас в гості Дуже на радіо Києв на програму Кава з молоком. Ну а ми зустрінемось уже рівно за тиждень, і я вам кажу чао. Даніель Селем був сьогодні в гостях. Щосуботи, зранку до Габріели Масанги завітають селебритіс. Кави попити. Чим вони живуть? Що їх тішить і що бентежить. Невимушені розмови про життя. Щосуботи, кава з молоком. З Габріелою Масангою слухай на радіо Київ 98 fm Дивись на ютуб-каналі Київ -ФМ».